Всем приветик! В этом видео, это коротенькое видео, но очень такое хорошее видео. Ребята, я хочу с вами поделиться, так как вы знаете, что я очень-очень сильно болела, я переболела, у меня сильный был кашель, да, ужасно голова болела. И хочу с вами поделиться волшебным, хорошим напитком от сильного кашля. Этот напиток лечебный еще делали наши бабушки, прабабушки, мамы. И я делала своим деткам, когда они маленькие были. Ну и вот меня до того так допекло, вот так я сильно болела, я не поленилась, встала ночью, начала этот напиток готовить, включила камеру, чтобы с вами поделиться. Девочки, мальчики, берите листочек и записывайте рецепт. Этот напиток очень эффективный, он очень хорошо помогает, действует 100%. Я уснула и спала до самого утра. Так что записывайте рецепт. Почему я встала ночью и начала этот напиток делать, ребята? Потому что он делается на молоке. На молоке, а я с детства вообще молоко, ну ни в каком виде. Мама всегда говорила: Света, с тобой были проблемы. Ни каши молочной не ела, ни молочные супы не ела. Везде, где молоко, это не мое. Но вы представляете, как мне было плохо, что я встала ночью, сделала этот напиток. Мало ли что добавила мед в молоко, но я еще и медом закусывала, чтобы этот вкус молока перебить. Но смотрите осторожно, у кого непереносимость на мед или у кого-то аллергия сильная на мед, с медом нельзя шутить. С рецептом, конечно же, я с удовольствием поделюсь. Здесь у нас одно яйцо, нам понадобится желток, 1 чайная ложечка меда, 2 капельки йода, 1 чайная хорошая ложечка сливочного масла и молоко. Сейчас я включаю нашу плиту, добавляю сюда молоко. Я пока снимаю вам видео, я очень много делаю паузы, потому что даже разговаривать толком не могу. Добавляю масло, пусть оно хорошо нагревается. Пока масло будет нагреваться, я отделю белок и желток. Смотрите, у нас уже масло начинает растаивать. Я сразу беру ложечку меда. Я беру побольше. Вы смотрите, если аллергия, очень аккуратно. И вот так вот прям растапливаем в молоке, чтобы хорошо все растаяло. Отключаю плиту, чтобы молоко прям не закипело, но было горячим. Вот так, чтобы оно было горячим. И, ребят, нам понадобится немножко сода, пищевая сода, буквально на кончике ножа. Ну, я вот так вот возьму в чайную ложечку. Все хорошо размешиваем. Молоко горячее, добавляем желток, чтобы он не свернулся. Хорошо быстро размешиваем. Чтобы
чтобы не было никаких лохмотьев от яйца. Так. И добавляем 2 капельки йода. Одна. Упс, это было многовато. Все, остальное. И хорошо вот так размешиваю. Берем кружечку, выливаем в кружечку. Ну и приятного нам аппетита. Очень хорошее средство. И на сегодня я буду заканчивать свое такое небольшое видео. Хочу пожелать вам всего самого хорошего. Будьте здоровы, это самое главное. Будьте все здоровы. Ну и встретимся в следующем видео. Всем пока-пока.